Друзья, доброе утро. Мы уже в лесу с Машей сегодня со саранья тут в поисках белых грибов, но, увы. Вообще, лес какой-то сухой, сравнивая со вчерашним лесом, там вообще грязюка была, а здесь сухо. И мы пришли на наше место, где мы всегда собирали белые грибы. Лес раскурочен этими заготовкой леса. В общем, тут вообще такой бардак. Все грязно, все в ужасном, страшном состоянии. Можно шею свернуть. Вот. А грибы встречаются только матрешки, черный груз вот вижу, но больше ничего. Что нам надо, нет. А мы сегодня с Машей где-то 7:30, мы уже в лесу были, еще темно даже было. Но рассвет быстро стало светать. Сейчас вам немножко покажу лес, но нету белых грибов. И не было видно в этом году, именно здесь. Вот это матрешки. Рядом это черный грусть. Очень много матрешек. Вот матрешка, вот. Это тоже черный грусть. Ну, не собираю я такие грибы. Посмотрите, еще раскурочено. А ведь тут такой чистый лес был. Это ужас. И как они сломали эти все, убрали деревья, сразу полезла ежевика, маленькие, что осеменилась осина. И вот видите, заглушила все, заглушила. Вот тоже матрешка. А белых нету. Ну, очень грязно, очень грязно. Ветки валяются, стволы какие-то не убраны тоже валяются. А белых нету. Так, вот это что? Вот это что за гриб? Что за гриб? Это подосиновик, ой, подберезовик. Ну, он гнилой. Он гнилой. Мышка он гнила. Оказалось бы. Ну что, вот это вот кабаны тут накопали. Всякая дребедень встречается, а что надо, нету. Вот охотничья вышка. Потому что тут и косули, и кабанчики. Зверя полно, конечно. Блин, как тут было красиво и как тут было чисто. И что сделали с этого места? Это ужас просто. Просто ужас. Посмотрите. Вон какие столы лежат. Толстенные. Но тут уже вывезли. Тут было вообще стеллажи этих елок. Он еще огромнейшие дуры. И вот эти дуры тут все загубили. И оставили после себя вот такой вот хлам. Что можно шею свернуть. Может, давай вон туда поднимемся? Посмотрим еще там. Попадаются только подберезовики. И подберезовики очень огромные, но они уже трухлявые. Так, чуть-чуть насобирали, но совсем не то. Или уже время вышло этих белых грибов. А если вышло, то когда они были, мы вроде всегда были на чеку, но нету. Надо под ноги смотреть, тут убиться можно. Так, друзья, возвращаемся. Пустые. Ну, почти что там Маше немножко попадались подберезовики. Вот, а так, жалко. Ну, один плюс, прогулка
свежий воздух. В лесу, конечно, классно. Просто обалдеть. Ну, видно, белые грибы. Все-таки октябрь. Хотя по интернету смотрела, что и в октябре они попадаются. Ну, вчера ж нам попался. Правда, один. Вот. Наверное, грибная пора белых грибов уже закончилась. И сегодня мы в прошлом году, когда тут началось куролесить, это заготовка леса, и все вот эти вот грибные места, вот именно белого гриба, все изуродовано, сами видели, все раскручено. Вот. Даже мухоморы не попадались. Жалко. Ну, а сейчас домой. И мне надо отлеживаться. За 2 дня я столько находилась по этому лесу, и нога у меня разболелась, а в понедельник уже на работу. Надо подлечиться. Вот. Ну, а я для поделок нарвала мха. Вот, потому что скоро Рождество, к зиме. И для поделок этот мох пригодится. Вот, а сейчас мы идем. Сейчас я вам покажу дорогу. Это пограничная зона, когда разделялась ГДР и ФРГ. И это пограничная дорога, территория ФРГ и ГДР. Здесь очень сейчас много туристов. Тут городок туристический, люди сюда приезжают. Вот именно кто любит походы, они здесь вот гуляют. Кто на велосипедах, кто с этими палками. В общем, прогулочная зона. И довольно-таки она длинная. Сейчас я вам покажу. Дорога. Мы туда направляемся, наша машина там стоит. А это вот сюда прям там парплац, и люди вот туда, очень далеко это. Это вот зона ФРГ, а это была зона ГДР. Ну, сейчас границы открыты, а дорога осталась. Ну, сейчас идем потихоньку. О, мухоморчик попался. Один на весь лес. О, еще один. Да такой красивый, большой. Нет бы вот белому грибу там расти. Ну, мы почти пустые. Жалко. Ну, еще посмотрите, какой срач после себя оставили. Какие тут грибы могут расти. Это же убийство. Убийство. Висит на дереве объявление, что пропала собака. Но это Маша говорит еще в апреле месяце, 22 апреля. Ну, может, она нашлась. Вот видите, жалко как. Ну, я думаю, она нашлась, потому что у Насти с Басти тоже Руди убегал. И его быстро нашли. Кто-то там увидел, сообщил. Там куда-то где-то такая есть фирма, куда звонишь по пропаже животных или что ли. И собака в течение 3 часов опять была у Насти с Руди. А, это похож на белый грусть. Вон, смотри. Лопухи. Ничего себе, огромнейшие. И вот, и вот. Ну, мы такое не рвем. Что мы ищем? У них целая плантация, Маш, посмотри. Вот она и начинается. А грузди, они так и растут семейством. Вон, пошло вон куда. И Руди вернулся. И теперь они, когда гуляют, его не отпускают. Потому что, конечно, столько запахов, столько зверя тут.
заинтересовался, отвлекся от хозяина и убежал. Маша тоже сегодня хотела взять Афоньку или Роберта. Я говорю, нет, это будет не искание грибов. Я вообще такие вещи боюсь очень. И мы подходим к машине. Набрала мха, надо теперь его высушить. Ну, а вот это наш улов всего. Подосиновики. Ну ладно, хоть так, не с пустыми руками. Друзья, приехала из леса, а дома идет реставрация камина. Саша убрал все камни, все пропылесосил, все помыл. Вытащил все камни, которые были внутри. Видите, все полопалось, потрескалось. Вот. Сейчас он из новых камней будет все это вырезать. Вот. А это вчера пришла новая чугунная плата. Уже одна уже вырезан. В общем, реставрирует наш камин. Конечно, сколько у нас уже лет. Видите, все потрескалось, все пообломалось. Теперь все будет новенькое. Саша уже сделал новый. Как хорошо. Так, а это вот тоже он уже сложил. Но крышу верхнюю надо новую еще. Одного камня не хватило. Сейчас поедет, купит. Так, Саша вырезал. Сейчас будет собирать камин. Ты не надо помогать? Нет. А вот это вот, не, наверное, не так надо будет сейчас. Вот так сделать. Вначале. Ну, туда прям зайти должна, да? Ну, отлично. Как новенький. Еще про это придави там к стене везде. Ну, молодец, Александр. Ну что, еще столько же послужит. Так, вообще, по идее, надо было вот сюда вот еще вырезать эту и поставить сюда. Ну, если есть материал. Есть. Делай. Сейчас я так и сделаю. Сюда она встанет. А эта И крышка, туда Саша, а встанет. крышка закроется? Закроется тут все. 2 сантиметра. Чтобы закрылась. Ну, молодец, хорошо. Или Ну, она теперь опять столько же послужит. так, ладно. Угу. 2 Отлично. сантиметра. А я заниматься буду сегодня грибами. Я вот вчера отварила их в соленой воде, промыла. И сейчас второй раз у меня варка будет уже в маринаде. Для маринада мне надо
Обязательно, чтобы была гвоздичка. Обязательно. Он такой так вкус дает. Обалденный аромат. Душистый горошек, перчик и лаврушечка. Сейчас мы нальем с вами воды. Я варила около часа. Я долго варю, потому что это же грибы. Хоть они и съедобные, но чтобы все равно вся токсичность, токсины вышли, выварились, какие имеются. Вот. Поэтому я лучше перестрахуюсь и подольше их отваривать. Так, высыпаю все специи. Хорошенечко вода должна быть соленой. У меня крупная соль. Я еще попробую, потому что должно быть очень хорошо посолено. Не пересолить надо, конечно. Вот, сейчас у меня она закипит и будет вариться где-то минут 20-30, потому что они практически уже грибы готовы. А потом уже будем раскладывать в баночки. Баночки у меня стерилизуются, это обязательно. Вот, и потом будем закатывать. Вот, варится. Ну, еще немножко и будем закатывать. Крышки у меня уже простерилизовались. Баночки тоже уже можно выключать. Теперь дело за грибами. Запах такой стоит вкусный.
вот с грибочками закончила. Это сегодняшние грибочки у меня пожаренные по-березовике. Вот, а на обед у нас сегодня хинкали с мясом. Первый раз мы купили, мы обычно покупаем всегда пельмешки. Вот, но пельменей наших не было, которые сорт мы всегда покупаем. И мы решили попробовать, жду уже, продавец так нахваливала, хотим попробовать. Так что сегодня у нас на обед хинкали с мясом. А что есть без мяса, не знаю. Ну, сейчас будем пробовать. Как раз вот вода закипела. Да. Водичку посолила. И сейчас будем варить. Я так думаю, они, наверное, поплотнее пельмени и варятся, наверное, подольше. Ну, в любом случае, они должны всплыть. Ну и там дадим им возможность подольше повариться. Ну и попробуем один хинкали. Также сегодня грибочки попробуем, которые я замариновала. Это, что банка не полная, получается, не стала я. Будем сегодня пробовать и грибочки, которые приготовила на зиму. Я буду с бульоном, хотя Саня говорит, что хинкали не едят с бульоном, а я буду. Ну, а он со сметанкой. Так что приятного аппетита всем.